Мы продолжаем сериал «Приключения Кучи», которую привезли, чтобы ремонтировать вот ту дорогу. Краткое содержание предыдущей серии заключается в том, что вот эту кучу насыпали в месте, где размещаются контейнеры для отходов. Вон они там стоят. И они стояли вот так. Их пришлось передвинуть, убрать с постамента, чтобы мусорщик смог забирать мусор. Но затем произошло вот это. И получается, вообще никаких шансов забирать мусор у человека абсолютно нет. Зачем это сделано, неизвестно. Будем следить за развитием событий.